Вода, вона наповнює наше тіло, живить, рятує в спеку і навіть зігріває. Якщо людина, маючи лише образи інформації, побачене, почути тощо, та не маючи принципового зв'язку, намагається діяти або робити висновки, виходить десь так. Ева, 6 років. Эксперт-снеданку с экологией и здоровья. Если ты видишь своими глазами, что там она чуть-чуть загрязнена, не надо ее пить. А если видишь, что все чисто, можно пить. За чистую воду деньги платить, но это ведь ты не у себя там в колодце берешь, а покупаешь. А за покупок надо платить деньги бабушка в Борисполе живет. Я иногда к ней приезжаю, а летом я пью воду. Когда у меня сушилось раньше горло, я вставала ночью пила из крана воду, потому что у меня горло вообще засохло. А мама с папой спят, не надо их будить. Нельзя воду пить из унитаза, в ванной нельзя пить воду. Только Ну, не часто, Но, такие случаи, как у меня были, да? Для малої дитини це нормальний стан розвитку. Початковий. А от якщо ми маємо дорослу людину в такому стані, виходить десь так. Коли, э, Ми календарь має і и... ні, ми не будемо в спічки консерви. Давай, лама! світ не буде, фотони, фонарь включив. Нікого. І коли ти сидиш і и... хто, Алло? Нічого. страшно, но каждый человек, прежде всего, 28 год, когда мы не будем запускать, и... а потом, оп, пресса, и что? Никому, никогда, ничего не было нужно. КамАЗ. Да.